Привет всем субароводам. Парни, вот есть такая темка. Если у вас проблемы с насосом гидроусилителя руля, то вот есть такая альтернативочка. Вот смотрите, вот автомобиль Subaru Forester 2006 года. А вот стоит насос гидроусилителя руля. Естественно, он не родной. Это насос вазовской модели, точнее Нива Chevrolet. Он прекрасно сюда стал, с небольшими переделочками. Ну, буквально все в домашних условиях. Из инструмента надо только буквально там круглый напильник и дрелька, чтобы отверстие кое-где просверлить. Вот. Ну, из токарных работ к токарю, конечно, все равно придется обратиться, потому как надо переходничок вытащить один маленький, чтобы соединить гидросистему Subaru с вазовским насосом. Вот. А так, в принципе, все работает отлично. Колеса крутятся легко. И что самое главное, конечно, вы тут сэкономите денег немало, потому как родной стоит приличных денег. Даже фирмы МСГ, это Китай, и Итало, типа итальянский, но китайский, стоит тоже бешеных денег. Этот стоит в разы дешевле, в разы, а работает не хуже. Тихо, вообще никаких звуков не издает. Так что, вот, парни, пользуйтесь. Это не лайфхак. Это, так сказать, все уже придумано до нас. Лично я черпал информацию на драйве. Там парнишка описывает все подробненько, с фотографиями, как он делал. Я, в принципе, повторил. Ну вот и все. Так что делайте смело, переделывайте, не бойтесь, и будет вам счастье. Если будут вопросы, пишите там в комментариях, отвечу. Все, пока.